Всем здорово! Приехала вот такая машинка. И сейчас я вам расскажу, как сделать хороший выхлоп, чтобы был у вас прикольный звук. Первый раз такой жизни вижу. Пацаны приехали. Все время люди приезжают, спрашивают у меня заварить дырки в глушаке. Они сами насверлили, чтобы был бы прикольный звук. Смотрите, насверлили тут. Насверлили тут. Видели такой тюнинг когда-нибудь? Вот так в Англии пацаны делают.